Всем привет! Доброго запорожского вечера. 30 декабря. Остался один день до Нового года. Я хочу всем вам пожелать в Новом году мира, спокойствия, здоровья и благополучия. Но будет мир и все остальное приложится. Я очень на это надеюсь. что наконец-таки наступит окончание війни ми українці зможемо знову вільно дихати, гуляти, цікавитись нашою історією і любити наше українське Запоріжжя. Я зі свого боку постараюсь для этого все сделать. потому что я люблю свой город, наше славные Запорожье. Люблю его, как и все наши запорожцы любят свой город. Богатый историей, славный. Главное еще многонациональный наш город, Потому что в историческом плане так сложилось, что у нас украинцы, евреи, голландцы, русские, все те, кто проживает на территории нашего города. С исторических, с исторических времен, скажем так. С давних времен проживает на территории нашего города. Поэтому на своих экскурсиях, лекциях, прогулках я всегда буду рассказывать историческую правду, какой бы она ни была. И предлагаю вам присоединиться к моим прогулкам, к моим роликам, комментариям писать. Я надеюсь, что у нас все будет хорошо в наступающем году ролики свои я продолжу снимать на украинском и на русском языках чтобы всем была доступна наша история настоящая история нашего города потому что наше Запорожье многонациональное они а только как утверждают запоребриковые соседи русский город нет Запорожье многонациональное где живут все нации, живуть в мирі, если їх не трогати. Поэтому я бажаю нам всім, як я вже сказав, миру, злагоди, добробуту. Все в нас буде добре. Ми будемо гуляти нашим славним Запоріжжям, нашим містом і вивчати його історію. І в найближчі дні... Я зроблю ще декілька цікавих роликів, присвячених історії нашого міста. Буде розповідь про будинки, селища. Тому підписуйтесь на канал, дивіться мої прогулянки. Я навіть іноді сам гуляючи нашим містом, для себе знаходжу те, чого я ніколи не бачив. або, можливо, просто не помічав, як і більшість з нас, гуляючи нашим Запоріжжям.